Письмо любимому пророку, саллаллаху алейхи вассалям. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Наш дорогой, любимый посланник Аллаха, оправдываю смелость для написания этого письма только тем, что сердце наше так скучает по тебе, уши наши так желают слышать твою речь, а глаза наши видеть твой прекрасный образ. О наш любимый пророк! Сейчас 21 век, наука ушла далеко вперед, огромные расстояния преодолеваются за короткие часы. Люди разговаривают и видят друг друга, находясь в тысячах километрах друг от друга. В быту мы не испытываем никаких затруднений. Не топим печь, а только сжигаем спичку, не таскаем воду, а только открываем кран. Не стираем белье, потому что есть специальное устройство для этого. Не стираем детские пеленки, а только меняем памперсы. Кушаем по много раз в день и всегда разную еду. Моемся под душем, когда пожелаем. Сушим волосы мгновенно, не испытываем холод в домах. Мы слушаем Коран в аудионаушниках и водим специальным устройством по строчкам Корана, и он повторяет аят за аятом. И это еще далеко не все. О пророк! Сколько у нас всего того, о чем вы даже, наверное, никогда не думали, но мы такие несчастные. Мы жалуемся друг другу на нехватку денег, времени, плохой памяти. Мало кто из нас читает намаз. Многим из нас не хватает на него времени. Мало кто из нас думает о своем соседе и ближнем. Мы не любим делиться, дарить, отдавать. Мы только за то, чтобы брать себе, думать о своих потребностях. У нас не хватает терпения сохранять свои семьи. Мы сразу даем тройной талак и разводимся. Женам порой также не хватает мудрости и ума сберечь свои семьи. Нас многое не устраивает, несмотря на то, что мы имеем из земных благ очень и очень многое. Мы хотим их все больше и больше. Мы думаем о том, как разбогатеть. Мы даже не можем из-за этого заснуть по ночам. Мы забыли о зикре, мы забыли о зове нашего сердца и души. О, Хабибуллах! Мир сегодня перевернулся с ног на голову. Все, что всегда считалось постыдным, мерзким и отвратительным, сегодня возводится в ранг дозволенного, обычного, иногда даже престижного. Самые отвратительные грехи стали нормой во многих странах мира, даже на государственном уровне. Все средства массовой информации ежеминутно, изо дня в день, из года в год, не переставая, льют грязь на мусульман, навязывая мерзкие стереотипы и извращая умы. О посланник Аллаха, как нам не хватает вас! Сегодня мусульмане спорят и ругаются между собой относительно самых разных вопросов. Между ними постоянно возникают разногласия. Сегодня нас, мусульман, так легко рассорить между собой, и иблисы в образе людей не теряют времени и руками мусульман убивают мусульман. Мало тех, кто оставили рассуждение и занялся своим сердцем, сделал зикр, поминание Всевышнего Аллаха, частью своего существования, а намаз светом своих очей. Тех, кто никогда и ни за что не причинит и малейшего вреда человеку, называющего себя мусульманином. Но хвала Всевышнему Творцу, такие люди есть.